Bună ziua. Începem? Să mă ajutăm pe colegii. Poate mai veni cineva. De cei care au vrut, deja au venit. Bună ziua, stimați reprezentanții presei. Vă mulțumim pentru că ați venit la conferința de presă a Coaliției Control Civic Alegeri 2014. Astăzi noi prezentăm raportul numărul 4 din activitatea care o facem de monitorizare a alegerilor. Astăzi noi am hotărât să facem o mică excepție sau într-o exclusivitate să prezentăm raportul în limba rusă, având în vedere că să avem un oaspete din Germania și care posedă limba rusă puțin mai bine decât română. Și, dar raportul deja, în timp de o oră după conferința de presă, va apărea în trei limbi pe site-ul electoral.ro. Doar două, trei cuvinte de prezentare. Pentru cei care poate prima dată ne privesc, Coaliția Control Civic Alegeri 2014 monitorizează procesul electoral în Republica Moldova. Noi am început activitatea din data de 10 septembrie. A fost prezentat primul raport. Coaliția aceasta funcționează pe bază de voluntariat, reprezentanții societății civile și organizațiilor neguvernamentale, organizațiilor obștești, 15 organizații s-au unit pentru a contribui cu forțele proprii și cu măsura posibilă la asigurarea unei campanii electorale cinstite, transparente, conform legislației în vigoare. Mie îmi spune Nicolae Ciatkov și colegii mei împreună astăzi vă facem o prezentare a ultimilor încălcări, începând de pe data de 16 octombrie până pe data de 12 octombrie, deci până ziua de ieri, toate încălcările care noi le-am aranjat și le-am concentrat în raportul de față. Bineînțeles că nu toate detaliile sunt incluse, foarte multe materiale, video, foto și adresările din partea cetățenilor sau convorbirile telefonice, nu le-am inclus în acest raport, dar ceea ce este posibil să prezentăm datorită și cu ajutorul presiei, și cu ajutorul Comisiei Electorale Centrale, cu ajutorul observatorilor noștri și colegilor care ne ajută în procesul de monitorizare, sunt incluse în raportul de față. Toată informația și cu privire la raportul acesta și rapoartele anterioare este plasată pe site-ul electoral.pd. Cum deja am spus, noi monitorizăm alegerile prin peste 100 de localități din Republica Moldova, câteva sute de observatori. Acum vreau să ofer предвыборной кампании и отмечаю, что Центральная избирательная комиссия в качестве конкурентов на парламентские выборы 30 ноября 2014 года было зарегистрировано 26 конкурентов на выборах, из которых 21 партия, 1 избирательный блок и 4 независимых кандидата. Центральная избирательная комиссия представила модель избирательного участка на парламентских выборах, намеченных на 30 ноября этого года. Таким образом, ЦИК Республики Молдовы приобрел 6940 кабин для тайного голосования из непрозрачного пластика. Помимо этого, предусмотрены и мобильные урны для голосования. Кабины для голосования будут все одинаковые на всех участках. Они будут белого цвета, и на них, как и на урнах, будет оттиск логотипа Центральной избирательной комиссии. Более того, на каждом участке будет установлена кабина для лиц с особыми потребностями. Также с основной частью автоматизированной информационной системы выборы станет внедрение государственного регистра избирателей. Для этого ЦИК приобрел 4200 ноутбуков. Таким образом, каждое избирательное бюро получит по 2 ноутбука, подключенных к интернету, при помощи которых в день выборов операторы будут сверять данные голосующих с государственным регистром избирателей и регистрировать их участие в голосовании. Центральная избирательная комиссия утвердила образец бюллетеня для голосования на парламентских выборах 30 ноября. Он будет иметь 63 сантиметра в длину и 14 в ширину. И будет разделен на 26 прямоугольников, которые соответствуют количеству конкурентов на выборах. В левой стороне бюллетеня будет отображен символ конкурента на выборах.
В центре название партии, а в правой стороне будет напечатан круг, в котором избиратель поставит печать вот так. Бюллетень будет белого цвета. Члены коалиции «Гражданский контроль выборы 2014» в очередной раз выражают обеспокоенность в связи с вступлением в силу 1 сентября 2014 года закона об исключении из оборота паспортов советского образца. А обзавестись новым удостоверением личности не успели более 26 тысяч человек, которые в результате отсутствия удостоверения личности нового образца лишены права принимать участие в голосованиях на выборах 30 ноября. Данный факт является нарушением статьи 38 Конституции Республики Молдова «Право избирать и быть избранным». За рубежом будут открыты 95 избирательных участков, на которых граждане Республики Молдова смогут принять участие в голосовании на парламентских выборах 30 ноября. Таким образом, будут открыты в Италии 25 избирательных участков, в Румынии 11, в Соединенных Штатах Америки 6, в Португалии, России и Франции по 5. По одному избирательному участку будет открыто в Ирландии, Белоруссии, Австрии, Болгарии, Швейцарии, Китае, Азербайджане и Латвии. Однако коалиция в очередной раз с обеспокоенностью отмечает, что согласно официальным данным на территории Российской Федерации находится в несколько раз больше молдавских граждан, чем в той же Италии. Отсутствие необходимого количества избирателей в избирательных участках может послужить тем, что молдавские граждане будут лишены возможности воспользоваться своими конституционным правом участвовать в парламентских выборах Республики Молдова. Коалиция «Гражданский контроль выборы 2014» отмечает, что 4 ноября 2014 года апелляционной палатой Кишинев было вынесено решение о приостановлении действия решения Министерства юстиции Республики Молдова о том, что регистрация партии коммунистов-реформаторов приостановлена. Министерство юстиции и Центральная избирательная комиссия игнорируют данное решение и тем самым ставят под угрозу законность исхода голосования и результата выборов. Спасибо. Спасибо, Артем. В качестве дополнения скажу, что вызывает обеспокоенность и озабоченность нашу использование системы электронного голосования, которая не была до сих пор апробирована на каких-нибудь предыдущих избирательных кампаниях, каких-нибудь населенных пунктах. То есть сразу эту систему используют, ее, во-первых, она не совершена до сих пор и не завершена, работа над этим, ее будут использовать сразу в парламентской кампании впервые, которая имеет серьезное значение для политического будущего Республики Молдова. Насколько готова Центральная избирательная комиссия, сегодня у нас есть очень большие сомнения. И то, что касается судебного решения апелляционной палаты и неисполнения Министерства юстиции, уж совсем не говорит об успешности реформ, о которых сегодня заявляет, прежде всего, либерально-демократическая партия, под контролем которой находится Министерство юстиции. А теперь несколько слов о предвыборной агитации. Участники коалиции «Гражданский контроль 2014» продолжают фиксировать нарушения предвыборного законодательства в плане ведения агитационной работы. Так, например, либерально-демократическая партия, а также партии Возрождения, социалистов, демократическая партия размещают агитационную рекламу на электрических столбах, что является нарушением статьи 50 Кодекса административных правонарушений, вывешивание материала предвыборной агитации вином, кроме установленного места, и что влечет за собой административную ответственность конкурентов. Например, в Единцах, в селе Бронзена на заборе психоневрологического интерната появились агитационные плакаты Демпартии. На фото видно, как вход в учреждение людей с психическими заболеваниями пестрит афишами Демократической партии, что также является нарушением вышеозначенной статьи 50 Кодекса административных нарушений. Члены коалиции отмечают, что политические партии продолжают повсеместно использовать авторитет церкви. То есть раздаются календарики, где с одной стороны изображена икона, а с другой стороны агитационные тексты одного из электоральных конкурентов, в данном случае речь идет о либерально-демократической партии. Выявлены факты вовлечения несовершеннолетних детей в предвыборную агитацию. Таким образом, демократическая партия привлекает к расклейке своего агитационного материала детей, нарушая статью 50 Кодекса административных правонарушений. Например, в школе села Тырново Донишанского района лидер ЛДПР Влад Филат провел встречу со школьниками, которым были розданы агитационные материалы данной партии. Таких нарушений много в различных школах, это касается не только лидеров партии, но эти моменты, которые были зафиксированы и нашими наблюдателями, и они появились и отражены в прессе.
В населенных пунктах по стране, преимущественно в столице, были также зафиксированы раздача агитационного материала в виде листовок отряда политических конкурентов Демократической партии, партии социалистов, ЛДПМ, партии коммунистов-реформаторов, которые тем более находятся в подвешенном состоянии. На листовках не указаны выходные данные печатной продукции. Тем самым было напущено нарушение статьи 64.1, пункт 6 Кодекса о выборах, а именно каждый рекламный материал должен содержать наименование конкурента на выборах, дату выпуска, тираж материала и название типографии, оплату из избирательного фонда. В распоряжении коалиции находятся фото и видеоматериалы из населенных пунктов по всей республике, подтверждающие многочисленные факты и случаи нарушений Кодекса о выборах. Однако мы отмечаем, что сегодня Центральная избирательная комиссия достаточно пассивно реагирует на наше обращение и на факты нарушения предвыборного законодательства. К примеру, на территории города Басаробяска со стороны предвыборного конкурента Демпартии и Либерально-демократической партии были зафиксированы вышеуказанные нарушения, что появилось в прессе, что вывешено у нас на сайте, однако мы по-прежнему не видим никакой реакции Центральной избирательной комиссии. За отчетный период в адрес коалиции «Гражданский контроль выборов 2014» поступили многочисленные сообщения в связи с массовой рассылкой адресно-именных посланий от имени господина Филата, председателя Либерально-демократической партии, призывающего голосовать на предстоящих выборах за кандидатов от ЛДПР. Члены коалиции рассчитывают, что затраты на проведение этой акции будут включены в финансовый отчет Либерально-демократической партии на проведение предвыборной кампании. В то же время наше недоумение вызывает факт доступа данной политической партии к персональным данным граждан Республики Молдова, которые находятся в распоряжении государственного регистра. Мы обращаем внимание, что данная технология и незаконный доступ к государственному регистру населения со стороны партии власти использовались и на предыдущих выборах в 2010 году парламентских и местных 2011 года. Сейчас, например, по поводу подкупа избирателей использования минресурса, я хочу предоставить слово моему коллеге Андрею Полей. Пожалуйста, Андрей. Добрый день. К нам в коалицию поступает со всей стороны сообщения о подкупах и использовании административного ресурса конкурентами. Так, со всей стороны поступают сигналы о попытках подкупа избирателей. Так, в селе Ухо Еловенского района на встрече с жителями, представителями ЛДП среди жителей села была осуществлена раздача замороженной рыбы. В центре матери и ребенка на открытии отремонтированной одной из секции принимал участие кандидат Демократической партии Молдовы Влад Кохотнюк, который является одним из спонсоров проведенных ремонтных работ, прикрываясь фондом Эдельвейс, руководителем которого он и является. В Шалдонештах состоялось открытие памятника воинов-афганцам, который был возведен на деньги, выделенные кандидатом в депутаты партии «Патрия» Рената Усатова. Данные действия подпадают под статью 181, пункт 1 Уголовного кодекса Республики Молдова «Подкуп избирателей». Зафиксированы факты использования административного ресурса. Так, в Хинчештах представитель Либерально-демократической партии Юрий Лянко принимал участие в открытии отремонтированного социального центра для детей с ограниченными возможностями. Также представители ЛДПМ используют служебный транспорт для проведения встреч с избирателями. Данные факты зафиксированы в Кривлянском, Хинчешском, Саровском районах. Демократическая партия для размещения своей предвыборной рекламы использует здание госпредприятия «Железная дорога Молдова» в городе Бессарабка и на принадлежащих ей объектах. В городе Камрад на здании филиала госпредприятия «Молтелеком» таким же образом был размещен рекламный баннер партии ДПМ. Советник директора государственного предприятия «Регистро», активист Демократической партии Молдовы Григорий Янцов, заставляет сотрудников учреждения, используя свои служебные полномочия, голосовать за Демократическую партию. Подобного рода действия являются также нарушением статьи 47, пункт 6 Кодекса о выборах. Также хочу отметить, что на данный момент лидерами по нарушению
предвыборного законодательства, это подкуп избирателей и использование административного ресурса является партией Демократическая партия и Либерал-демократическая партия. Так складывается такое мнение, что эти две партии уверены в своей безнаказанности и используют вот такие грязные методы агитации. Спасибо. Спасибо, Андрей. Несколько рекомендаций, которые не претерпевают существенных изменений. Мы, к сожалению, отмечаем, что к нашим рекомендациям не прислушивается ни Генеральная прокуратура, ни Центральная избирательная комиссия, о которых мы ожидаем обращения особого внимания на отмеченные факты нарушений. И то, что конкуренты, политические конкуренты на предвыборной кампании обязаны соблюдать законодательство, что соответствует современным демократическим требованиям государства, которое претендует название европейской страны. Now I have to address to my colleague, Mr. Matthias, but maybe you have some questions for us, if you understand anything from press conference. What you have said before, maybe we can do it later. Okay, we'll discuss that after our press conference. Bine, stimați colegi, poate aveți oarecare întrebare care o puteți adresa acum mie și colegilor mei. A fost prezentat un asemenea raport câteva săptămâni în urmă. Care este diferența? Acțiunile partidelor politice care nu corespund legislației s-au înmulțit sau s-au micșorat? Ne puteți face o comparație, vă rog? Știți, este... Noi înțelegem că campania acum intră în toi, da, și acțiunile partidelor devin mai intense. Și este greu acum să măsurăm nivelul de influență a raporturilor noastre și noi știm că mai sunt inițiative de monitorizare a alegerilor, dacă influențează în mod absolut activitățile sau acțiunile partidelor. Dar noi sperăm că, în primul rând, și monitorizarea noastră, dar și activitatea CEC-ului și Procuraturii Generale și Ministerului Interne va influența concurența electorală în așa mod ca ei să desfășureze o campanie corectă și transparentă, ceea ce astăzi nu prea urmărește sau nu prea fixează coaliția noastră. Este greu de spus că dacă s-au îmbunătățit lucrurile, că acum campania s-a activizat și acțiunile de încălcare a legislației după număr sunt tot mai mulți, doar că ele nu sunt, știți cum, diverse. Dacă nu am fixat o încălcare sau două la începutul lunii octombrie, încălcările au rămas aceleași, doar că acum noi le fixăm practic în toate colțurile care... ...și CEC nu a reacționat la... Știți, aici sunt mai multe explicații. Noi am avut vorbiri telefonice și cu domnul Cecan și cu membrii Comisiei Electorale Centrale, inclusiv când am prezentat unele adresări către Comisia Electorală Centrală și cu aparatul. Ei sunt plini de lucru, foarte obosiți, foarte ocupați, și, dar nu, poate și fac un lucru extrem de mare, doar că aceasta astăzi nu se răsfrânge asupra desfășurării unei campanii electorale corecte și noi vedem și încălcările care sunt în campania electorală respectivă, au mai fost și în 2011 și în 2010 și concurenții electorali în mod obraznic și arogant folosesc sursele administrative și mituirea, coruperea electorilor. Încă întrebări? Bine, vă mulțumesc pentru atenție. Dacă nu mai sunt întrebări, conferința noastră de astăzi s-a luat. Mulțumesc. Thank you.